Ну и последний стишок про крольчиху. Я пребывал в задумчивости тихой и с недопитой рюмкой в руке пытался заговаривать с крольчихой на общем для обоих языке. О том, что мы сегодня хоронили товарища, но это не беда. О том, что гроб едва не уронили, табличку навинтили не туда. Священник не тянул на Златоуста, невнятно мямлил, будто все равно, напоминая чем-то пусто-пусто костяшку из набора домино. На теплой кухне мы не пали духом, веселье шло за нами по пятам. И я крольчиху, почесав за ухом, все говорил о том, что было там. Там было сыро, холодно, осклизло, но в норме, как на кладбище. А здесь крольчиха кость куриную разгрызла, и дрогнул мир, и накренился весь. И так всегда, воспринимая знаки, мы осознать иное норовим. Так Ходосевич доверял макаке, так Пушкина морочил Серафим. И то-то озарение подрезает, как киллер при кинжале и плаще, когда крольчиха с костью потрясает, а смерть не замечаешь вообще. Спасибо. Я была при этом. Я видела эту крольчиху историческую. Она действительно, мы поминали нашего друга в Гатчине, а крольчиха прыгнула Вадику в тарелку и вцепилась в куриную кость, и у меня даже где-то есть фотография. Да, то есть это с натуры. Нет, да, это с натуры. Абсолютно с натуры, конечно. Крольчиху звали Матильда. Я даже помню, как звали крольчиху.